Всем привет! На обзоре сегодня вот такой вот тройничок. Как видите, диаметр 30, толщина 0,6. Произведена обварка. Как-то так вот. Вот так вот он получается. У нас специально выставлен угол наклона 87 градусов. Готовый, заваренный. Так же само проварка. А вот так вот до начала работы. Прихватил, уголочек выставил и полетел. Как-то так